it's about to go down. Приветствую, друзья, всех на своем канале. Сегодня я хочу рассказать такую довольно интересную историю. В марте месяце я поменял подвеску, то есть я поменял все рычаги и амортизаторы. Короче говоря, я до конца апреля ездил на зимней резине, потом я переобулся на летнюю резину и заметил такую фигню. Короче говоря, надо ехать на балансировку. Поехал я на балансировку, и после этого у меня начались проблемы. Начал появляться какой-то закусывающий хруст. Сначала он так тихо, потом все громче и громче, и что-то мне это все дело стало пугать. То есть история такого характера. Где-то градусов до 17 было, его не было, этого хруста. Как только начала температура прогреваться, появился этот хруст. Машина начала уже потом хрустеть постоянно. Выезжая из гаража, чуть-чуть слышно было, а когда я заезжал в гараж, это вообще что-то было. Это хруст. Что-то с чем-то было. Короче говоря, этому всему оказался просто один из рычагов, то есть шаровых рычагов. Смысл в том, что я перерыл весь интернет, нифига я толком сначала не смог найти. И нашел довольно такое интересное видео, которое меня подвигнуло на поиск самой причины. Товарищ один начал рассказывать, у вас может быть проблема, я сейчас не помню, как это по-русски уже называется, то есть подшипник амортизатора, там получается между стаканом и амортизатором есть подшипник. Говорит, попробуйте его там, например, ВДшкой смазать, вы сможете оттуда узнать, если у вас пропадет какой-то этот хруст, звук, то это значит в этом проблема. Ага, идея хорошая. Потом я видел видео, как некоторые накалывали шаровые, просто прокалывали пыльник, маслица, и как бы пропадало это все дело. Думаю, отлично, хорошая идея. Думаю, ладно. То есть до этого я машину гонял на подъемник, и ничего никто не видел. И трясли, и шатали, и молотком били специальным. Нифига, короче говоря. Вот. Ну, я тут на днях с женой мы спустились в гараж после работы, я заехал, машину поставил. То есть мы сначала, я успел жену с ребенком забрать со школы. Поставил машину, потом мы с женой уже после ужина пошли в гараж. Заставил ее немного попотеть, чтобы она снимала там видео. Ну и получается такого характера. Я выяснил каким-то способом, не знаю каким, что мне подсказала. То есть если с правой стороны снять колесо, левый вот этот прямой рычаг не кривой, получается вот так палец ему вставляется. Оказалась проблема в нем. То есть я взял шприц с иголкой, чуть-чуть отодвинул пыльник, начал туда заливать чуть-чуть масла. Жена смотрит, я кручу руль, снимает параллельно видео. Я слышу, что хруст меньше стал. То есть я уже понял, что это проблема в нем. Ну, она мне говорит, ты это нифига. Я говорю, это оно. Короче говоря, я смог подобраться, там попросил ее, чтобы она мне еще подсвечивала, так как машина без подъемника, без ничего была. Короче говоря, я зашуровал туда масло, и когда я начал руль закручивать вправо, уже очень слабенький закусывающий этот хруст был, то есть больше на хруста не закус было. Потом я опять руль, еще меньше стало, потом опять руль, короче говоря, это все дело просто пропало. Смысл теперь заключается в том, что я как бы взял, видать, эти бюджетные рычаги, как это ребята
написали в описании якобы это один производитель, а мелким потом я уже нашел. Мне писали, что это другой производитель этих двух рычагов. Два рычага был нормальный производитель, и два рычага эти бюджетные. То есть надо было туда, перед тем как брать, устанавливать, надо было туда еще нашуровать смазки. Ну, это уже такое дело, это сейчас будет в любом случае заказ нового рычага нормального производителя и замена. То есть оказалось все намного проще, чем я думал. То есть после того, как я смазал, хруст пропал и все стало на свои места. А грешить я уже начал намного, конечно. Мне уже говорили, типа, и амортизаторы, может, тебе неправильно собрали, и у тебя может быть шаровая открученная быть. Говорили, может, у тебя что-то с суппортом тормозов. То есть никто толком не мог определить, что это за хруст. Смотрел я тоже, но эта проблема была в основном на переднеприводных. Там это касалось больше рулевой тяги или же гранаты. Ну, каким-то способом я все-таки понял, что именно надо лезть в этот рычаг. Залез, короче говоря, в этот рычаг, залил туда чуть-чуть маслица, и проблема само собой решилась. Ладно, друзья, всем тогда пока. Не забываем подписываться на канал, также телеграм-канал и группы ВКонтакте и Одноклассники. Ссылочки тогда оставляю под описанием, как обычно. До следующего видео.